Под руководством Пашиняна состоялось заседание Совета Безопасности, обсуждались вопросы стратегического характера. «Я планирую посетить Азербайджан в удобный момент», – заявил Симонян. «Фактически мы вышли из ОДКБ», – заявил председатель Национального собрания. Азербайджан, Иран и Россия подписали меморандум о взаимопонимании. Мустафаев и Новак обсудили отношения Азербайджан-Россия. Россия и Украина снова нанесли взаимные удары. Американский план мира по Украине сокращен с 28 пунктов до 22 пунктов. Трамп отправил своих представителей в Россию и Украину. Москва получила американский план мира, заявил Ушаков. Генсек НАТО не исключил завершение конфликта на Украине в этом году. В случае прекращения огня Великобритания готова разместить войска в Украине, сообщает The Guardian.